Песня «Душевный скрип» написана, то есть закончена сегодня, 22 апреля 2017 года. Итак, предлагаю вашему вниманию. Мог подумать, и что старость будет твоя, как бездонная пропасть злой пасти разлома, когда солнечным утром пришли сыновья, увезли на постой в тишь казенного дома. Время тьмою сменилось от света устав, где прогресс в мире рушит природы законы, так благие понятия другим передав. Слышишь скромно в ответ лишь гудки телефона, и весь в заботе, тепле, в чистой белой палате, доживая свой век, и не поймешь, почему тебе ближе детей сестра стала в халате. И вопрос задай снова тебе самому. Не один ты такой, близкий не позаброшен, по причине, что стар, плохо видишь, вреден. Ты в морщинах дитя, сединой опорочен, но идти не готов никому на поклон. Знаю, дети, и вы станете немощными, если раньше судьба не убавит вам срок. На земле, где родные бывают чужими, где на смертном одре познается урок. Не томись, не грусти, и утри свои слезы. Твоя скорбь и печаль никому не нужна. Лучше молча послушай, как шепчут березы. Они шепчут, что жизнь и проста, и сложна. Лучше молча послушай, как шепчут березы. Они шепчут, что жизнь и проста, и сложна.